Кристина, как справиться с выгоранием сотрудников? Посоветуйте работающие методы. Когда мне задают вопрос про то, как справиться с выгоранием, я отвечаю никак. Никак, потому что, это как вопрос, как справиться с прыщами, да? Как замаскировать прыщи? Никак, их надо лечить. Можно, конечно, пытаться, и тема выгорания, она в каком-то смысле спекулятивная и очень хорошая для заработка многих бизнес-тренеров и для поддержания чувства жалости к себе у многих сотрудников. Что является причинами? Выгорание – это симптом. Мы видим снижение энергии у сотрудников и называем это выгоранием. Но каковы причины этого? Причина первая – это человек не на своем месте. То есть тот участок работы или те функции, которые он выполняет, они не соответствуют его сильным сторонам. То есть у каждого из нас с рождения есть свои сильные психические функции. То есть это некий способ обработки информации, некий способ принятия решений, видения мира и так далее. Если человек занимается работой, которая не соответствует его ведущим психическим функциям, он устает, он больше затрачивает энергии, чтобы сделать какую-то задачу и так далее. И со временем это приводит к переутомлению, которое можно назвать выгоранием. Второй момент – это когда уровень ответственности у него слишком высокий или слишком низкий для его текущего психического развития. Слишком высокий, понятно, когда, например, человек работает на кассе, он кассир, и ему не дают прописанные скрипты, а ему постоянно надо генерить самому вопросы, которые задавать покупателям. То есть постоянно принимать решения. Человек на этой позиции, скорее всего, будет не готов. Ему нужны скрипты, ему нужны готовые решения, потому что каждый раз принимать собственное решение, что спросить у этого покупателя, это будет большая для него нагрузка. Это пример того, как человеку дают ответственность больше, чем он готов взять и переработать. Но как ни парадоксально, чаще я вижу в компаниях противоположную ситуацию. Когда человеку дают слишком мало ответственности, за него слишком много решают, слишком много готовых шаблонов, слишком много готовых алгоритмов, слишком много руководитель рассказывает, как делать. Руководитель должен рассказывать, зачем делать, а как делать должен генерить сотрудник. Это его творчество, это его сфера создания. И тогда у него появляется энергия. Энергия появляется в момент создания. Если вы все создаете за сотрудников, как ему делать, как поступать с ошибками, как, общаться с клиентами и прочее, у него нет места для создания своих идей, своих мыслей, своих способов решения задач. И он начинает терять энергию, и случается та ситуация, которую мы называем, многие психологи, тренеры называют выгоранием. Еще раз, для меня это тот термин, который я не использую, потому что я считаю, что выгорания нет. Есть те вещи, о которых я в этом видео говорю. Итак, первое. Действительно существующая проблема – это проблема несоответствия человека тому месту, функциям, участку в компании, которую он занимает. Еще есть следующий момент, что то, как собирается рабочая группа, рабочая команда, отдел и так далее. Нам кажется, что если мы узнали одно, мы знаем и другое, но есть еще и. Команда – это не только отдельные люди, например, отдел – это 5 человек, но это еще и связи, то, что формируется, какие отношения формируются между этими людьми. И очень часто бывает такое, что человек на нужном месте, его функции в компании соответствуют его ведущим психическим функциям, нормальная мера ответственности на нем подходящая для него, но групповая динамика коллектива начинает его подавлять. Такая тоже история бывает, и тогда выход в переформатировать группы. И человек приходит в другую группу, и он просто там расцветает даже на похожем аналогичном участке работы с той же степенью ответственности. Это тоже бывает, тоже приводит к тому, что мы называем выгоранием. Следующая причина – это перегруз в компании. То есть сотрудники хронически перегружены.
много хаоса, много неразберихи и так далее. Перегруз всегда создается тогда, когда в компании, в корпоративном мышлении есть проблема с переработкой информации. Система того, как циркулирует информация в компании, она такая с проблемами, да, с проблемными местами. Вот. То есть мышление компании требует проработки. Ну, точно так же, как индивидуальное мышление, если, да, есть поговорка, что с дурною головою нема рукам спокою. Да? Вот в компании касаемо корпоративного мышления та же история. Если у вас в компании нема рукам спокою, значит, что-то не так с головой у компании. Голова компании – это, я имею в виду, корпоративный мозг, корпоративное мышление. Да? И тогда это тоже может приводить к тому, что человек реально устает, он раздерган этим хаосом, этими какими-то бесконечными противоречивыми заданиями, и мы получаем то, что называем выгоранием. Но по сути работать нужно с тем, как простроены процессы переработки, циркуляции информации в компании. Еще третья такая топ-причина выгорания – это тяжелая эмоциональная атмосфера в компании. Чаще всего это связано с тяжелым эмоциональным состоянием собственников, руководителей топа в этой компании. Например, развод, какие-то сложности, сейчас, например, связанные с войной, да, человек не может это переварить и так далее. И собственник в депрессии, начинает компания погружаться в депрессию. Это связанные процессы. И тогда получается, что команда как будто бы перерабатывает психически вот это сложное состояние собственника, собственника, руководителя, неважно. Это бессознательные процессы, но так получается. Это точно так же, как у родителя депрессия, дети начинают ее перерабатывать, болея психосоматикой, или не успевая в школе, или какие-то еще вещи на себе чувствуя. Это происходит бессознательно, не специально, ни родитель этого не хочет, ни ребенок этого не хочет. Но это правило системы. Да? Родитель, как такое более сильное звено в системе, оно распространяет свое состояние на более слабые звенья. Точно так же в компании. Руководитель, собственник, он более сильное звено, более влиятельное звено. И состояние вот этого более влиятельного звена влияет на команду. В любом случае, когда вы в компании сталкиваетесь с выгоранием сотрудников, вы это называете выгоранием, я рекомендую провести так называемый психологический ассессмент компании и выявить, в чем действительно причина именно вашей компании, потому что каждая компания уникальна, и двух одинаковых ситуаций не бывает. И когда мы обнаруживаем вашу причину, также постепенно можно сформировать ваш личный для вашей компании уникальный способ выхода из этой ситуации. Когда этот способ находится, тогда у компании появляется шанс постепенно стать таким гольфстримом для сотрудников. То есть, что такое гольфстрим? Это теплое течение, которое создает такой климат, при котором все живое развивается самым лучшим для него образом. Гольфстрим не помогает дереву расти и цветочку цвести, он создает климат. И все растет само собой. Вот задача компании – это создание климата. И тогда ваши сотрудники, да, как ваши деревья, ваши цветочки, они сами знают, когда расти, когда чуть-чуть замедлиться, когда есть фаза активного роста, когда есть фаза замирания, пересборки и так далее. То есть у компании, как у живой системы, есть этот разум внутри. Если руководство помогает этому проявиться, тогда компания развивается, становится живой и становится той средой, которая подпитывает сотрудников, а не выжимает. И о выгорании вы забываете навсегда.